Всем привет! С вами Иван Лукашов. И сегодня решил сделать два самолетика. Один из листка А4, а другой из ватмана. И проверить, какой же из них быстрее. Вот самолетик из ватмана. А вот самолетик обычный из листка А4. Да, и еще не забывайте, что вы всегда можете поддержать меня своим лайком и подписаться на мой начинающий канал. А сейчас я выйду на улицу, и вы узнаете, какой из этих самолетиков быстрее. Ну а сейчас вы уже видите, что я нахожусь на улице, и сейчас я запущу два этих самолетика, и вы узнаете, какой же из них быстрее. Запускаем самолетик из ватмана. Довольно далеко. Ну а теперь запускаем самолетик из обычного листа А4. Столкновение со стеной, но вы все равно видите, что самолетик из ватмана обогнал самолетик из обычного листа. Ну а на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!